Рыба, рыба моей мечты! Друзья, ну снова здравствуйте! Сегодня мы на рыбалочке на Талакане. Выбрались за налимом, за щукой. Так что я надеюсь, у нас все получится. Будем ловить на стук, на жерлицы и на махалки. Вон сегодня с Женьком. Женек довольный, наконец-то выбрался. Вот сейчас будем табор выгружать и выставляться. Приехали поздновато, где-то часов сейчас 2-3. Нам табор выставить, жерлицы, налимницы. Короче, дел еще много. Так что, друзья, ладно, вы все увидите. Оставайтесь на канале. Сейчас я начну шевелить. Подкачали. Все. Другое дело, ребят. Вот этот сам мотор я купил за 2000. Сейчас Жикос вот так пойдет вдоль берега выставлять жерлички. Тут небольшая глубина. Будем от полметра до 2 ставить. Красота. Ну, водичка упала хорошенько. Сопочки появились нормальные такие уже тут. Блин, как мне нравится эта тишина талаканская. Вообще красота. В улове мы одни находимся. Так что мешать нам никто не будет. Ладно, погнали. Ну вот прислушайся, вообще тишина гробовая. Так же, как и подо льдом. Ну да, жерлицы пока ставили, сработок не было, так что пока не радует. Ну ничего, у нас время в достатке, так что будем стараться, друзья. Ладно, погнали, хватит балдеть. У нас первая сработочка, решили прокатиться жерлички, посмотреть перед выставкой налимниц. Сейчас Женька посмотрит тут, что есть, что нету. Нету ничего. Ну-ка посмотри, живец есть хоть? Нету. Нет, есть. Есть? Ну-ка достань хоть, посмотри. Мелкая, наверное, опять шакалит. Ладно. Оп! Най-най. Оп! Палатка у меня Хелиус. Двухместная. 1,80 м вроде на 2,10. Вроде как так. Придерживай. Оп. Опа. Так. Все. Ну вот буквально сколько прошло-то. Секунд 30 мы ее поставили. Пол заранее установили, пробурили луночки. Все, сейчас центруем. Ну-ка, ну-ка. Ну ты ту сторону подвинь сам. Оп. Так. Повыше, повыше. Видишь, окошко. Ну вот, друзья, вроде опять та же жерличка стоит. Подъехали. Ну, немножко размотана. Не так уж сильно.
Да, это та же жерлица. Ну давай, Жень. Смотри сам. Оп, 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 оп. Оба! Вот зарёк. Первая жарежка есть. Блин, заглотила, ну, грамм 600. Ладно, мы ее оставим, потому что заглотила нормально-то. Ну, чё, друзья, вот она, наша амурская красавица. Так что с почином нас. Размотана так вроде нормально. Жень, давай, пробуй. Ногой бах и пошел. В коряжнике. Зацепился. Сидит? Не, нет. Зацеп и сход. Пошла? Что-то за корягу. О, она сажала, замотала и отцепилась. Ну, была все равно. Это уже приятно. Ну вот, решили дровишек напилить. Палаточку тут как раз уже лежат вон. Почти. Все. Хороша. Женька будет вытаскивать почин свой сегодняшний. А то я у него щучку украл. Теперь он у меня налимчика ворует. Ну-ка посмотрим. Мелковат. Да. Грамм 400, ну заглотил до жопы. Сильно заглотил, Жень? Да, конечно. Ну ладно. Решили рядышком пройти возле палаточки, пока печка там нагревается. Проверить на лимнице. Вот у меня что-то на конце там мультыхается. О, есть один. Так, ну тоже не крупный, но не побольше уже. Ладно. Давай, Женек. Женька тоже хочет что-то показать. Сейчас посмотрим, что там. Блин, хвостом вылазит. Он тоже неплохой. Пойдет. Ну вот, друзья, решили тушеночки разогреть, покушать, посидеть с гречечкой, погреться. Печку затопили. В палатке вообще ташкент, хоть однослойка. На улице минус 25 где-то примерно. А в палатке вообще ништяк. Вот бурили лунки, штаны все мокрое, махом все высыхает. Как в парилке сидишь, блин. Даже вон окошко открыто. Уже сколько и пофиг. Поймали уже 3 налима на налимнице. Ну вот только как выставили, возвращались, напилили дрова и возвращались. Вот сняли возле палатки. Другие не смотрели. И одна щучка у нас. Вот сейчас сидим, пробуем на стук. Сделали, сейчас покажу приманочки. Смотрел на ютубе очень много обзоров. Увидел насчет этой темы. Как бы и сам решил попробовать, как оно будет. Я раньше ловил просто на джиголовку. Вот. Ну-ка, покажи поближе. Вот две блесны, джиголовка. И там не видно этот привязанный светлячок, который зеленый в поплавок вставляется. С другой стороны вот так, ага. Ну и все, вот так в принципе вьюн шевелится. Вот кто на западе ловит, они ловят там на корюшку, еще что-нибудь, мойву, на кусочки. А они не двигаются. А этот икровид еще и двигается. Так что посмотрим. Я один раз попадал в феврале на хороший клев на лима. Ну, по своей глупости у меня было очень много сходов. И только 20 реализованных поклевок, которые я реализовал, вытащил. На лим брался вообще бешено, как собака. Только порой даже опускал джиголовку, он уже хватался. На конце веревки что-то бьется, дергается. Тут уже второй налимчик вон. Еще один за жекой валяется. Оп, оп, оп. Да, вот тут вот. Бей эту.
Лунку рядом, медь. Посмотрим, что-то непонятки какие-то. Вроде есть, вроде нет. Может, мелочь пузатая сидит. Ну да, ну это вообще. Давай, Женя, отцепи его аккуратно и отпусти. Блин, давай, держи. Да, цепи. Давай. Аккуратненько его. Получится? Не сильно заглотил хоть? Ну, жабрик крючок. Порвалась. Порвалась, кровь пошла. Да. Смысла нет его отпускать. Ну не знаю. Он сдохнет, Артем. Ну, извините, мы хотели, но не получилось. Да, видно. Покажет, как на лимище надо вытаскивать. Глубина метра 3 где-то. 2. О, ребят, да и налим неплохой, слушайте. А он это, помер. Почти, вот, на последних вздохах. Даже еще вьюн живой. Он его как-то миновал. В жабре крючок. Ну, налим, слушайте, неплохой. Килушка с чем-то есть, что? Это тоже хорошо. Значит, есть нормальный налимчик, ловится. Иди сюда, партизан. Ну, походу маленький. Мало сопротивляется. А нет, ну хоть что-то. Такой грамм 800. Да не, меньше. Грамм 500 где-то. Ладно, пойдем дальше. Смотрите, у этого налима еще поводок. Вон леска где-то 0,5, 0,6. 0,4. Да не, 0,5 это минимум. И вот, с крючком все равно живет и скушал другого живца. Так что не переживайте, если у вас откусывают. Эта рыба может выжить еще. Есть вероятность. Ну вот, ребят. Давай, Женек, тащи. Что-то там проклевывается. Что-то очень тяжело. Очень тяжело. Да, ага, конечно, очень. Блин, опять. Ну, мелкий идет и все. Все, это уже не декабрь, когда хороший крупный налим шел. Ну вот, друзья. Сейчас уже 10 часов вечера. На стук в палатке вообще ничего. Ну, честно сказать, мы еще из палатки на стук не выходили, только сейчас собираемся. Хотим хотя бы час убить, именно побегать по лункам. Мы до этого насверлили штук где-то, ну, от 5 до 10, честно не помню. Сверлили, да сверлили, не считали. А так, ну что у нас по налиму? Где-то с десяток налимов есть. Одна щучка пока по результатам. Так что как-то так. Сейчас вот чаек да закипятится точнее. Ну вот, друзья, мы выбрались из палатки наконец-то. Постучать по другим луночкам. Не знаю, как что будет. Но вот тут вот 3 налимчика поймали на этой лунке. Один раз дуплетом, один раз одиночку. Не знаю, сейчас попробуем чисто по налимницам побегать. 10 минут посидел на другую. Хотя по лунке по 3, по 4 поменять. Уже с десяток лунок, считай, пройдем почти. Ну вот, ребят, 2 часа ночи. На стук ни одного налима. Налимниц идем проверять. Вот такие налимы ловятся. Мелкие-мелкие. Оба, слыхал? Ну, грамм 300 где-то, 400. Это потолок 400. Грамм 300, наверное. Но он заглатывает, так заглатывает. Сами знаете, как это бывает. Так что не хайте меня. На, держи. Так, вылази, кто там сидит? Давай, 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 сюда, сюда, сюда. Кто же там? Ну-ка. Оба! Блин. Более-менее. Такой уже килушка идет. Может, кило с чем-то. Ну вот, ребят, 2 уже вытащили. На каждой, короче, сидит налимница. Ну и такой неплохой, под кило весь. Ну вот, ребят, решили проверить другие луночки. Оба!
И двушечка бонусом на закидушечки. 1 грамм 500, другой грамм 800. Ну вот, ребят, это вообще охеренно, когда налимы так клюют. Вон, бонусами, чисто бонусами. Утро. Я проснулся, он затопил печку. Вот там за бугорком видно, дымок идет. Поехал до Женьки. Он махает, на жерличке рыбачит сегодня. Вот еду, смотрю, сработочка. Сейчас посмотрю, а нет, пусто. Ну-ка, живец. И живец есть. Так что так. Мелочь, наверное, пожевала и выплюнула. Снимаемся, уже домой собираемся. Так что показать особо нечего. Уже прошли сколько налимниц. Вот первая налимница, на которой что-то чувствуется, что кто-то есть. Вот он. Оп. Налимчик. Ну, друзья, вот таким способом можно проверять налимницы. Вот проволока. И туда ее. Только у нас коротенькая проволочка эта. Ставили нормальную дому. Оп, подцепляешь и вытаскиваешь. Ну, друзья, утренняя проверочка. Опа! Налим хороший. Смотрите, ну, по грамм 900-800. 2 штуки. 2 крючка, 2 штучки. Друзья, кому понравилась рыбалка, подписываемся, ставим лайки, уведомления. И что, удачи вам на рыбалке. Увидимся. Давайте, друзья.